Компания Тесма. Мы осуществляем ремонт двухмассовых маховиков. Сегодня нам клиент прислал маховик, очень популярный от автомобиля Volkswagen LT-35, двигатель 2,5 TDI, который выпускался с 1999 года по 2006. А маховик называют плоским или гладким. Его оригинальный номер по фольцу 074 105 266 H. По люку номер 415 01 35 10. Попал он нам в нормальном состоянии внешне не сильно поезжены, но с обычной своей болезнью. Данные маховики на ЛТшках были уже заменены позже на маховики с буртиком. Но такие еще маховики очень часто встречаются и приносят немало хлопот своим владельцам. Данный маховик не является супер надежным, но мы все равно принимаем такие маховики в ремонт. Если бы можно было рукой больше нагрузить. Мы бы дали больше нагрузку и посмотрели, как бы он себя ведет. Но в данном случае принимаем ремонт и будем восстанавливать его до работоспособного состояния.